Добрый день, уважаемые родители, и мы завершаем наш цикл встреч относительно лечения респираторно-вирусной инфекции у детей. И последней темой нашей встречи должен был явиться кашель. И, конечно же, мы сегодня достаточно опять смело заявили тему нашей встречи – это кашель. Лечить или не лечить? Ну и первое, о чем мы с вами должны поговорить, конечно же, что же такое кашель? И опять мне хотелось бы вам напомнить о том, что это защитно-приспособительная реакция организма, которая своей основной целью несет удаление ненужных, вредных частичек из бронхиального дерева, из верхних дыхательных путей. И мы должны с вами понимать, что кашель, во-первых, это физиологический процесс. То есть он возникает и у здорового человека, потому что действительно частички пыли могут попадать в дыхательные пути. И, соответственно, для того, чтобы все функционировало хорошо и правильно, нам нужно откашляться и удалить эти элементы из дыхательных путей. И на сегодняшний день ученые доказали, что здоровые дети совершают в день приблизительно около 10-12 кашлевых толчков для того, чтобы их дыхательные пути работали абсолютно правильно. Ну и, конечно же, мы понимаем, что если ребенок или взрослый человек сталкивается с респираторным заболеванием, то количество кашлевых толчков будет увеличиваться, потому что на слизистых дыхательных путей начинают размножаться вирусы, и от них надо избавляться. И, соответственно, количество кашлевых толчков будет увеличиваться. Ну и надо понимать, что у кашля есть оборотная сторона медали. Это тогда, когда кашель становится патологическим симптомом, то есть он становится признаком, характерным для определенных заболеваний, серьезных заболеваний, таких как бронхиальная астма. Кашель может быть признаком аллергического ринита, кашель может быть признаком очень серьезного наследственного генетического заболевания, такого как муковисцидоз. И еще очень много и много причин, которые могут приводить к развитию кашля. Но с чем все-таки чаще сталкивается и пациент, и врач, к которому обращаются родители ребенка, либо же сам пациент обращается вследствие того, что кашель у него появился. И мы опять же видим ту нашу табличку относительно симптомов, которые сопровождают респираторную инфекцию. Все-таки чаще в своей жизни человек сталкивается с острым кашлем, и острый кашель является симптомом острого респираторно-вирусного заболевания. Но я вам напоминаю, что кашель – это один из, давайте скажем, коварных симптомов при респираторной инфекции, потому что он имеет самую большую длительность. И помните, мы говорили, что он достаточно монотонен на протяжении всей инфекции. И развитие и течение, вернее, кашля при острой респираторной инфекции возможно до 21 и даже 25 дней. У специалистов принята градация кашля в зависимости от длительности его сохранения. И для нас с вами важно, что чаще мы сталкиваемся с острым кашлем. Острый кашель – это тот кашель, который сохраняется у человека до 4 недель. Если кашель длится от 4 недель до 3 месяцев, мы говорим о так называемом подостром кашле, который уже требует внимания специалиста для того, чтобы провести более скрупулезное обследование и выяснить, что лежит в основе этого кашля, потому что здесь уже могут скрываться различные заболевания, которые сохраняют кашель у нашего пациента. Ну и, конечно, самым тревожным симптомом является хронический кашель. Хронический кашель – это тот кашель, который присутствует у человека постоянно, ежедневно на протяжении 3 месяцев и более. Соответственно, мы понимаем, что в причине этого кашля лежат уже совсем другие болезни, да, не острые респираторные инфекции имею в виду я, а как раз те серьезные заболевания, которые приводят к развитию данного кашля. Я повторюсь, что в причине хронического кашля могут быть такие заболевания, как бронхиальная астма, аномалии развития бронхолегочной системы, это врожденные заболевания.
могут быть онкологические причины, могут быть генетические заболевания и так далее. Это серьезные, тяжелые причины, которые на самом деле развиваются не так часто, как тот кашель, с которым сталкивается педиатр и, в общем-то, обыватель в своей текущей жизни. И если вы посмотрите на данный слайд, то вы увидите, что большинство случаев кашля обусловлено течением, еще раз повторюсь, респираторной инфекции, в основе которой в подавляющем количестве лежат вирусы. И на самом деле ученые также развивались, да, и нам, практикующим врачам, давали понимание того, что является причиной развития кашля. И на самом деле очень длительно полагали, что причиной развития кашля является слизеобразование, да, образование мокроты. Конечно, этот признак имеет место быть в цепочке развития кашля. Но тот кашель, который в подавляющем количестве возникает у наших детей, обусловлен тем, что вирусы, размножающиеся на слизистой верхних дыхательных путей, приводят к раздражению кашлевых центров. И коль кашлевые центры раздражаются, мы понимаем, что этот кашель носит рефлекторный характер. И влиять на слизь в данной ситуации некорректно. И опять же, если посмотреть на причину развития респираторной инфекции, на динамику формирования симптомов, мы помним о том, что максимальное слизеобразование происходит у пациентов в первые 72 часа, то есть в первые 3 суток. И, соответственно, как только эти симптомы у пациента заканчиваются, мы понимаем о том, что и слизеобразование, оно после 3 суток начинает уменьшаться, и слизь начинает приобретать совсем другие качества. Но если пациент начинает использовать достаточно рано препараты, которые влияют на изменение структуры слизи, на увеличение ее продукции, то я думаю, что сейчас, уважаемые родители, вам становится понятно, что мы допускаем ошибку. В момент, когда естественным образом увеличивается слизеобразование, мы принимаем препараты, которые увеличивают ее образование, либо способствуют ее более быстрому отхождению, мы понимаем, что это провоцирует сохранение кашля, либо же удлинение его симптомов. То есть это говорит о том, что ряд препаратов с начала развития респираторной инфекции использовать не то, что не нужно, это даже не целесообразно и мало того, небезопасно. На сегодняшний день лекарственные препараты, которые влияют каким-либо образом на кашель, делятся в фармакологической промышленности. При изучении этих препаратов мы понимаем, что они делятся по происхождению. Они могут быть химически синтезированы, а могут быть растительными лекарственными средствами. По механизму действия, точка их приложения, да, то есть это противокашлевые препараты, которые гасят развитие кашля, и препараты, которые влияют на отделяемое секрета, на его быстрое отхождение, так называемые отхаркивающие препараты, и муколитики, то есть растворяю слизь, да, растворяю мокроту и, соответственно, влияю каким-то образом на кашель. Ну и мы понимаем, что еще препараты от кашля, да, могут быть безрецептурными и рецептурными. К счастью, в нашей стране препараты, которые блокируют развитие кашля, да, так называемые противокашлевые препараты, в педиатрической практике относятся только к рецептурным средствам. Поэтому здесь мы даже не будем останавливаться на этом блоке. К счастью, эти препараты не могут родителями быть использованы, в самостоятельном, да, плане, а вот отхаркивающие и муколитики разрешены к безрецептурному отпуску в нашей стране, и, соответственно, их можно приобрести в аптеке и начинать давать ребенку, буквально с первых признаков заболевания. Давайте посмотрим на доказательную медицину и можно ли использовать эти препараты буквально с первой минутки, как только появляются симптомы респираторной инфекции у нашего пациента. А мы понимаем с вами, что и насморк,
И кашель может появляться достаточно рано, в конце первых, вторых суток заболевания. И поэтому надо понимать, стоит ли здесь прибегать к каким-то лекарственным препаратам или можно ограничиться минимальным воздействием. И следующий наш блок я решила начать с таких тезисов. Первое. Конечно же, мы становимся заложниками рекламы. И на самом деле хотелось бы увидеть, такую, давайте назовем, самую лучшую рекламу, которая бы звучала следующим образом. Лучший препарат в нашей галактике – это сироп для лечения влажного или сухого кашля. Но я думаю, что вы понимаете утопию этого тезиса, потому что на самом деле нет такого лучшего препарата ни в галактике, ни в мире, ни в нашей стране. И на самом деле на сегодняшний день ученые говорят о том, что деление кашля на сухой и влажный при респираторной инфекции является абсолютной утопией. Это неправильно. Я еще раз повторюсь. Кашель при респираторной инфекции рефлекторный. И в зависимости от стадии течения респираторно-вирусной инфекции он действительно меняет свои характеристики. И поэтому здесь бегать от одного препарата к другому просто неправильно. Надо применять совсем другие методы, которые будут безопасны для нашего пациента. И следующий момент. Встает вопрос. Если мы приобретаем препараты безрецептурно, то есть мы полагаем, что эти препараты безопасны. Поэтому хотелось бы узнать, действительно они так безопасны, как, в общем-то, можно о них подумать. И на самом деле здесь ученые нам отвечают на этот вопрос, потому что они исследовали соотношение, задумайтесь сейчас, пожалуйста, правильно, пользы и риска. То есть мы сейчас будем с вами говорить о тех вариантах, когда польза будет ниже, чем риск, который возникает при использовании этих препаратов. То есть мы говорим о каком эффекте? Отрицательный эффект пользы и риска. Риск использования этих препаратов опаснее, чем их польза. Польза есть, но те побочные эффекты, которые возникнут, они ухудшают течение заболевания, они могут приводить к опасным симптомам. Поэтому мы говорим об отрицательном эффекте пользы и риска. Есть уравновешенный эффект пользы и риска, тогда, когда и польза, и риск, который возникает от применения этих лекарственных препаратов, абсолютно одинаковы. Но опять же, для меня, как врача и как для обывателя, становится вопрос, для чего тогда тоже такие препараты использовать? Хотелось бы, чтобы польза была намного выше, чем риск, который возникает от применения этих лекарственных препаратов. И мы понимаем, что именно этот эффект используется в лечении препаратов хронического кашля, о котором мы с вами говорили, о лечении кашля при бронхиальной астме, при стенозе гортани, при муковисцидозе и так далее, и так далее. Мы понимаем, что безопасных средств вообще не существует, но тем не менее в этих ситуациях польза превышает риск, который возникает при использовании этих лекарственных препаратов. Мы говорим о положительном соотношении пользы и риска. Поэтому сейчас, когда вы будете слушать мои комментарии, я надеюсь, что вы будете понимать, о чем я говорю. Итак, безвредны и так ли безопасны те безрецептурные средства от кашля, которые мы с вами принимаем? Я обращусь к тем исследованиям, которые проводятся во всем мире. Потому что эти исследования, которые проводятся в нашей стране, они в основном направлены на то, чтобы показывать, что те или иные препараты оказывают положительный эффект у наших пациентов. И, к огромному сожалению, подавляющее количество исследований могут быть не плацебо-контролируемые, то есть нет группы контроля, которые бы принимали пустышку, то есть таблетку, в котором вообще нет никакого лекарственного препарата. И показывали бы тогда, что эффект этих препаратов действительно выше, чем эффект от пустого препарата, или как эффект от воды, эффект от того, что просто вообще мы не пьем никакого лекарства. В общем-то, действительно, эффект от лекарственного средства будет выше, чем
чем эффект вот от этой пустышки. Итак, давайте посмотрим на те исследования, которые были проведены еще в начале 2000-х годов в Соединенных Штатах Америки. И Агентство по контролю за качеством пищевых продуктов и лекарствами в 2008 году выдвинула резолюцию относительно того, что нельзя использовать безрецептурные лекарственные средства для детей в возрасте до 2 лет. И я очень прошу родителей внимательно к этой фразе прислушаться. И в первую очередь это касается препаратов для лечения кашля и обычной простуды, или, как принято в нашей стране называть, респираторно-вирусной инфекции, из-за серьезных и принципиально опасных побочных эффектов. И после того, как ученые изучили вот возможность приема у маленьких детей этих безрецептурных лекарственных препаратов, оказалось, что побочных эффектов возникает чрезвычайно много. От тяжелых отравлений, так и до минимальных побочных эффектов, которые приводят к удлинению симптомов, сопровождающих респираторную инфекцию. И отчет звучал следующим образом: соблюдать крайнюю осторожность для врачей при назначении данных лекарственных препаратов, а родителям давать разъяснения относительно того, что сама респираторная инфекция самоограничивающаяся, то есть симптомы, которые есть, они пройдут сами. И, естественно, максимально обучать этому родителей, чем мы сегодня с вами и занимаемся. И вот давайте я приведу вам пример тех лекарственных препаратов, которые мы максимально используем в своей практике и используем для самолечения, что больше всего меня волнует. То есть мы можем сами прийти и сами сказать: ага, мне в прошлый раз назначал доктор, моему ребенку в прошлый раз доктор назначал этот лекарственный препарат, либо старшему ребенку назначал этот лекарственный препарат. А в инструкции написано, что он разрешен в использовании детям, например, с 2-месячного возраста, или разрешен в использовании детям с рождения. А я повторюсь, что есть болезни врожденные, генетические, и есть приобретенные болезни, которым действительно, возможно, потребуется использование этих лекарственных препаратов, но не всем детям, которые заболели респираторной инфекцией. Итак, что же чаще всего мы с вами приобретаем? Это так называемые отхаркивающие муколитические средства. Ну, в нашем арсенале это препараты ацетилцистеина, карбоцистеина, да? И если мы используем это у маленьких детей, то посмотрите, что доказали ученые. Во-первых, нарастает клиника дыхательной недостаточности у пациентов, у которых респираторная инфекция сопровождается тяжелым заболеванием, бронхиолитов. И практически в 60% случаев это очень серьезный симптом. Мало того, увеличивается удлинение кашля и обострение кашля у каждого 5-го пациента в 20% случаев при банальной респираторной инфекции. У каждого 3-го увеличивается одышка, возникает рвота в 15%. Мало того, ну, есть еще и минимальные побочные эффекты, да, такие как бронхоспазм, способствие развитию пневмонии и так далее. Но эти признаки тоже возможны. Поэтому встает вопрос: можем ли мы эти препараты использовать без рецепта? На мой взгляд, абсолютно логичный ответ: не можем. Эти препараты должен назначить врач, и причем не с первого дня заболевания, а тогда, когда уже болезнь у нашего пациента развивается. Ну и здесь ученые показали, что соотношение польза и риск имеет отрицательное соотношение. И риск превалирует над пользой. Есть болезни, при которых эти лекарственные препараты использовать необходимо. Но это не все респираторно-вирусные инфекции, которыми страдают наши дети. Европейское медицинское агентство было обеспокоено риском аллергических реакций, которые возникают на такие препараты, которые содержат бромгексин, либо же амброксол.
И особенно это рассматривалось у детей до 2 лет жизни, масса тела которых менее 12 килограмм. И опять же, после того, как были рассмотрены те аллергические реакции, которые возникают у наших пациентов, было принято решение не рекомендовать использование данных лекарственных препаратов у пациентов с банальной респираторно-вирусной инфекцией. Опять же повторюсь, что есть болезни, при которых использование этих лекарственных препаратов будет необходимо. И какой же вывод у нас с вами получается? Что безрецептурные лекарственные препараты пациенту тоже должен порекомендовать врач, потому что соотношение пользы и риска не всегда будет положительным. Оно, к сожалению, в начальных стадиях заболевания может иметь отрицательные эффекты. И здесь мы будем усугублять течение заболевания, которое есть у нашего ребенка. Мало того, могут развиваться и другие побочные эффекты, такие как острые аллергические реакции, которые опасны для жизни наших пациентов. Поэтому давайте вспомним о том, что все-таки острая респираторная инфекция – это самоограничивающаяся инфекция. Симптомы пройдут самостоятельно при минимальном воздействии на данные симптомы. И я напоминаю вам тот слайд, который говорил о том, какие мероприятия мы должны делать при возникновении кашля у нашего пациента. И здесь, если сами родители применяют манипуляции для лечения кашля до того, как врач порекомендовал какие-то лекарственные препараты, то мы должны понимать, что первое, что нужно сделать, это очистить верхние дыхательные пути от слизи. Да? То есть туалет носа, отсмаркиваться, если это взрослый ребенок. Если ребенок отсмаркиваться не может, значит использовать различные аспираторы, да, для удаления слизи. Ну и, конечно, слизь можно разжижать с помощью использования физиологических солевых растворов, которые на сегодняшний день мы тоже безрецептурно можем приобрести в аптечной сети. Следующий момент – устранить пересыхание слизистой. То есть обеспечить адекватный питьевой режим нашим детям и, конечно же, для кашля дополнить это теплым сладким питьем. Особенно это касается детей до 2 лет. Я повторюсь, что в наших российских федеральных клинических рекомендациях прописано, что противокашлевые, отхаркивающие, муколитические препараты не показаны для лечения банальной простуды, потому что они не доказали свою эффективность. Мало того, ряд из них показали, что они удлиняют течение симптомов, которые сопровождают респираторную инфекцию, в частности, насморк и кашель. Поэтому, уважаемые родители, их можно не использовать. Сомнительные эффекты относительно использования ингаляций паровых, различных аэрозольных и небулайзерных процедур для терапии банальной респираторной инфекции. Есть средства, которые родители могут приобрести сами, потому что они имеют доказательную медицину относительно безопасности. Да? Это различные фитосредства. Ну, например, при кашле бронхипред, например, при насморке синупред, но есть и в том, и в другом лекарственном препарате тоже возрастные цензы. Если говорим о синупрете, то это с 2-летнего возраста. Если мы говорим о бронхипрете, то мы знаем о том, что этот лекарственный препарат разрешен с 3-месячного возраста. Да? То есть до 3 месяцев мы тоже использовать этот лекарственный препарат без назначения врача никоим образом не можем. И в завершение мне бы хотелось вам напомнить те симптомы, которые являются опасными при респираторной инфекции. Они возникают нечасто, но тем не менее мы должны понимать, что есть симптомы, при которых нужно вызывать бригаду скорой помощи, либо же как можно быстро доставить ребенка в стационар. И есть симптомы, при которых нужно повторно обратиться к врачу. Итак, что за симптомы тревоги? Напоминаю, это нарушение сознания, тогда, когда ребенок не реагирует ни на какие раздражители, не реагирует на окружающих, не слышит, не видит нас с вами.
Следующий момент – это различные снижения активности, изменения активности нашего ребенка. Сонливость. Сон, который возникает в необычное время, длится дольше обычного у нашего ребенка. Это какое-то необычное возбуждение, необычная раздражительность, необычная реакция ребенка на обращение к нему. Тогда, когда эти симптомы возникают уже после дачи жаропонижающего препарата, это особо опасный признак. То есть здесь, безусловно, нужно скорее вызвать бригаду скорой помощи. Судороги, которые возникают на фоне повышенной температуры, абсолютно точно должны побудить родителя вызвать бригаду скорой помощи для того, чтобы в последующем правильно разобраться с симптомами, которые сопровождают данное заболевание. Отказ от питья, особенно тогда, когда температура уже у ребенка снизилась. Рвота, сопровождающая температуру тела. Синюшный цвет кожи при температуре, да, при высокой температуре. Напомню, что при температуре ребенок обычно либо бледен тогда, когда она повышается, либо розовым становится тогда, когда уже открываются периферические сосуды, и, соответственно, температура начинает естественным путем снижаться. Шумное дыхание, затрудненное дыхание, затрудненный вдох или выдох, одышка, частое дыхание. Это тоже должно вас настораживать относительно того, что это очень опасный симптом. Ну и последний симптом – это лихорадка и наличие сыпи, особенно геморрагической. Когда нужно обратиться к специалисту, то есть к врачу? Тогда, когда у ребенка появляется повторное повышение температуры тела, тогда, когда насморк сохраняется дольше 10-14 дней, тогда, когда появилась боль в ухе, либо отделяемая из уха, тогда, когда кашель длится дольше 14, 21, 28 дней, тогда действительно уже полезно обратиться к врачу. Кашель лечить или не лечить? Я думаю, что вы должны понимать о том, что достаточно банальных мер для того, чтобы справиться с симптомом кашля при респираторно-вирусной инфекции. Увлажнение дыхательных путей, достаточный питьевой режим и увлажнение воздуха в помещении, уменьшение раздражения слизистых, частое проветривание, исключение резких запахов, резких вкусов. Особенно пассивного курения, то, что касается детей и маленького возраста в том числе. Очистку слизистых – это отсмаркивание, удаление слизи с помощью аспиратора, ну и кратковременное использование назальных солевых растворов и, конечно же, капель, которые облегчают дыхание у наших пациентов. И последнее, что я хочу сказать, все-таки лекарственную терапию должен назначать ребенку врач, особенно детям первых лет жизни. Спасибо вам за внимание. Спасибо, что вы были с нами. Если у вас появились вопросы, мы будем готовы ответить на ваши вопросы. Пишите на наш сайт, и, соответственно, со мной свяжутся репортеры. И я думаю, что мы сможем с вами продолжить беседу, уточняющую беседу в каждом случае. Спасибо.